Heaven does not be till I can get my satisfaction. Push me, and then just hurt me till I can get my satisfaction. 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 Thank you.
Постой, начальник, не губи ты мою душу девичью. Я одарена не только внешностью прекрасной, но и слухом отличным. Thank you.
Ну вот и весна пришла, настоящая. Солнце, веселое настроение. И самое время влюбиться. Ну что такое, Маша? А почему ты такая грустная? Что меня? Самое время влюбиться. А вот меня никто не любит. Что? Совсем? Совсем никто? Да, никто. А я ведь такая красивая. Блондинка. А вот, например, ты меня любишь, Веня? А я не могу, Маша, потому что у меня есть Глаша. Глаша, привет! Ну подумай, Маша, может быть тебя кто-то любит? Если у тебя, конечно, есть чем думать. Что ты сказал? Есть чем думать? То я тебя ненавижу, Веня, Феня. У него есть Глаша. Да, Маша, у меня есть Глаша. Да я сам видеть тебя не хочу. Подумаешь, звезда. So I can go back and get the fuck up the floor. Now you're on your surreal nerves, so it's a fucking linoleum. MC, my
Принцесса. А, это опять ты? Да что ж ты так кричишь? Да ты и сам кричал. Ну, конечно, тебя увидел. Ну, я действительно хочу тебе помочь. Ну, подумай, может быть, тебя кто-то любит, Маша. О, я знаю точно, Маша, тебя любит Яша. Кто? Яфа? Этот Яфа? Да он твой ботаник, Яфа. Да на нем вся общага ездит. Не веришь? Сейчас сам все увидишь. Пойдем. Продавать! Яша, бизнес построй!
сейчас каждый кавалер влюбится в меня с первого взгляда. Ну-ну, вперед! Молодой человек, а вы верите в любовь с первого взгляда? Конечно, верю. Но это не про вас. Вы мне не подходите по габаритам. А вот и есть моя настоящая дама сердца. Thank you.
She doesn't mind, doesn't mind.
Веня. А я подумала. Что ты говоришь, Маша? А вдруг мой Яфа действительно влюбится в другую? О нет, только не это! Кстати, а Яша стал таким крутым, его все боятся и уважают. Особенно в тренажерном зале, там он просто супермен. Не веришь? Пойди и сама, ты сама все там увидишь. Вперед, детка! Работай! Быстрее!
сны, на скрипного листя. У твоих очах было только одно питание. Кто мне скажет, чему я тут народился? Не твоя вина, что ты батька звоси, а твоя беда, не обиди будини. Не слідайся, то твоя земля, не слідайся, то Україна. Добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним сином. Не слідайся, то твоя земля, не слідайся, то Україна. Добре там, як для нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш зруйові німецькі шузи. Твої мука давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застиг покрима соболю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина, не піти бути ним. Не слідайся, то твоя земля, не слідайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стання батька нормальним сином. Не слідайся, то твоя земля, не слідайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стання батька нормальним сином. Волнение сразу пройдет.
сцена, ты наш дом. И, конечно, все гости ждем еще не раз. Родная наша академия, мы строим вместе, вместе. А музыка звучит очень весело, и нужно все поем эту песню мы. Ведь снова весна пришла, и вновь его принесла. Мы с тобой построим наше счастье, мир большой. С тобой стремимся ввысь, традиции храня, родная наша академичка. А музыка звучит очень весело.